Товарищи офицеры, товарищ Верховный главнокомандующий командующий группировкой войск Запад генерал-полковник Кузов. Товарищи офицеры. Уважаемые товарищи, добрый день. Мы подобное совещание проводили 25 октября. И тогда в составе начальника генерального штаба, начальника главного оперативного управления и командующих двух группировок, группировкой «Запад» и группировкой «Центр». И тогда и командующий, и начальник генерального штаба докладывали о ситуации, которая сложилась на тот момент времени в Красноармейске и в Купянске, где вам удалось заблокировать крупные подразделения противника. Сегодня в нашем совещании также принимает участие начальник генерального штаба, начальник ГОУ, командующий и оперативный командный состав группировки «Запад», а также командующий группировки «Юг», бывший командующий группировки «Юг», назначен на новую должность, заместителем министра обороны Российской Федерации. Уверен, что на новом месте работы он использует все свои знания, опыт боевого командира. Это сегодня востребовано. Хотел бы заслушать начальника генерального штаба по ситуации в зоне ответственности группировки «Центр». Командующего сегодня не приглашал, он должен решать стоящие перед ним задачи. Собственно говоря, мы с вами знаем, что происходит, но просил бы вас доложить о ситуации прямо на данный момент времени. И затем хотел бы заслушать нового командующего группировки «Юг». Для вас это не новая работа, имея в виду, что вы были начальником штаба этой же группировки. В этом смысле преемственность у нас полная, стопроцентная. Кто, кроме вас, лучше знает ситуацию на этом направлении? Вам, как говорится, в прямом и переносном смысле слова и карты в руки. И просил бы вас при докладе сосредоточить свое внимание на ситуации в Константиновке. Насколько мне известно, бои идут уже внутри этого населенного пункта, а также в целом на ситуации в Краматорско-Дружковском направлении, в целом по этой агломерации. И, конечно, вокруг Северска. А затем просил бы взять слово командующего группировкой «Запад» и доложить ситуацию в Купянске, а также на левом берегу реки Оскол, имею в виду Купянск узловой и прилегающую территорию, где, мне насколько известно, вам также удалось заблокировать значительную группировку противника численностью. Совсем недавно там было 18, сейчас уже, как вот начальник Генштаба докладывает, это примерно 15 батальонов. Как вы планируете дальнейшую работу на этом направлении, да, и в целом в зоне вашей ответственности? Там на левом берегу у нас 6-я армия, да, и 1-й танковый воюет. Поподробнее расскажите. И, Валерий Алексеевич, просил бы также доложить, удается ли создать условия, как я и просил, для того, чтобы военнослужащие вооруженных сил Украины имели возможность сложить оружие и сдаться в плен, имея в виду то положение, в котором они находятся. Товарищ Верховный командующий, условия эти созданы, и учитывая безвыходное положение, конечно, многие военнослужащие принимают такое решение по сдаче в плен, но большинство из них под угрозой расстрела или уничтожения беспилотниками своими же, то есть не могут выполнить эту задачу. При этом
политическое руководство Украины никаких указаний на этот счет своим войскам не дает. Понятно. Ну, собственно говоря, что такое политическое руководство Украины, мы уже понимаем. Это уже никакое не политическое руководство. С марта прошлого года группа лиц, это преступная группировка, организованное преступное сообщество, которое с марта прошлого года узурпировало власть и под предлогом необходимости продолжения войны с Россией удерживает эту власть на Украине с целью личного обогащения. И это стало хорошо известным теперь фактом по результатам антикоррупционного расследования в самой Украине. И думаю, что для всех понятно, что эти люди, сидя на золотых горшках, вряд ли думают о судьбе своей страны, о судьбе простых людей Украины, офицерского состава, а тем более простых солдат. Им не до этого. Но у нас с вами свои задачи, свои цели. Главное из них, безусловное достижение целей специальной военной операции и решение задач, которые ставит перед нами наше Отечество и народ России. Народ России надеется на нас, надеется на вас и ожидает нужного стране результата. Давайте начнем работать. Валерий Васильевич, пожалуйста. Товарищ Верховный Главнокомандующий, вооруженные силы продолжают выполнять задачи в соответствии с замыслом специальной военной операции. Войска объединенной группировки наступают практически на всех направлениях, развивая успех, достигнутый в ходе весенне-летней кампании. Противник стремится остановить продвижение наших войск, при этом основные усилия сосредоточил на попытках стабилизировать обстановку на красноармейском направлении. В границах ответственности группировки «Север» продолжается создание полосы обеспечения в приграничных районах Сумской и Харьковской областей Украины. Штурмовые подразделения группировки успешно продвигаются в юго-восточной части Волчанска. Освобождено на сегодняшний день более 80% территории города. Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжает уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол. Успешно развивается наступление на Рубцовском и Краснолиманском направлениях. Южная группировка, преодолевая сопротивление противника, с боями продвигается в городах Северск и Константиновка. Наиболее активные боевые действия идут в полосе ответственности группировки «Центр» на красноармейском направлении. Противник оказывает упорное сопротивление и не оставляет попыток деблокировать группировку вооруженных сил Украины в районе Красноармейско-Димитровской агломерации. В этих условиях войска группировки «Центр» продолжают уничтожать окруженные украинские формирования. За последнюю неделю освобождены населенные пункты Гнатовка, Сухой Яр и Рог, примыкающие к Красноармейску. Активно идет продвижение в самом Красноармейске. Более 75% территории города находится под нашим контролем. Группировка «Восток» продолжает активно расширять зону контроля на территории Днепропетровской и Запорожской областей, продвигаясь на запад в обход основных оборонительных рубежей противника. С 1 ноября освободили территорию более 230 квадратных километров. И под наш контроль перешло 13 населенных пунктов, 6 в Днепропетровской области и 7 в Запорожской области. Передовые подразделения группировки «Восток» вышли к реке Гайчур. Наступление на данном направлении продолжается. Группировка войск «Днепр» на запорожском также направлении освободили населенный пункт Малая Токмачка. Ведутся боевые действия за овладение Приморским и Степногорском. Кроме того, по плану Генерального штаба продолжается целенаправленное нанесение ответных массированных ударов по объектам военно-промышленного комплекса Украины и энергетической инфраструктуре
обеспечивающие их функционирование. Товарищ Верховный Главнокомандующий, соединения и воинские части объединенной группировки войск продолжат выполнять задачи по освобождению Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей в соответствии с утвержденным замыслом. Доклад закончен. Спасибо большое. Пожалуйста, командующий южной группировкой войск. Сергей Викторович, прошу. Товарищ Верховный Главнокомандующий, южная группировка войск выполняет задачи на северодонецком направлении в соответствии с замыслом специальной военной операции. На северском направлении штурмовые подразделения 3-й армии продвигаются вдоль правого берега реки Северский Донец, наступая в направлении населенного пункта Закотно. В населенном пункте Северск ведется зачистка городских кварталов от формирования ВСУ. Кроме того, на этой неделе освобожден населенный пункт Платоновка, завершается зачистка от подразделений противника населенных пунктов Васюковка и Званов. На Краматорско-Дружковском направлении основные усилия соединения воинских частей группировки сосредоточены на освобождении населенного пункта Константинов. Несмотря на сопротивление противника, штурмовые подразделения группировки полностью взяли под свой контроль восточную и юго-восточную часть города, приступили к зачистке центра. На Александро-Калиновском направлении завершается освобождение населенного пункта Иванополье. Одновременно с этим развивается наступление севернее Клебанбыкского водохранилища с целью овладения господствующими высотами и обеспечения выхода к южным окраинам населенного пункта Константинов. Товарищ Верховный Главнокомандующий, южная группировка войск продолжает вести наступательные действия на всех направлениях. Все задачи, стоящие перед соединениями и воинскими частями группировки, будут выполнены. Доклад закончен. Сергей Викторович, вы Северск разрезаете, по сути. Так точно. Частями. Сейчас захватываем, блокируем и будем рассекать по частям, в дальнейшем зачищать. С севера, с юга, с востока вы уже подошли, теперь подходите к западу. Да? Так точно. Сейчас основные действия ведутся на северо-восточных окраинах населенного пункта и на южных окраинах. А также продолжаем охват населенного пункта и его блокирование. Ну а в Константиновке вы все-таки как оцениваете перспективу? Товарищ Верховный Главнокомандующий, населенный пункт Константиновка по состоянию на сегодняшний день владели более 4000 зданий. Продолжаем наращивать усилия и планируем большую часть населенного пункта в середине декабря месяца владеть большей частью населенного пункта. Не будем ставить конкретных дат, там не важно. Важно, чтобы вы ритмично работали и добивались всех целей, которые вы считаете приоритетными. Спасибо, Сергей Викторович. Я хочу пожелать вам успехов на месте командующего. Всегда то, что вы делали, это очень важно. Штабная работа, она ключевой является. Но все-таки личная ответственность за то, что происходит в группировке, теперь лежит на ваших плечах, и это особое себе. Есть, спасибо. Всего доброго. Так, пожалуйста, командующий группировки «Запад» Сергей Юрьевич, прошу вас. Есть. Товарищ Верховный Командующий, войска группировки «Запад» продолжают выполнять боевые задачи на Изюмском направлении в соответствии с замыслом, утвержденным Генеральным штабом Вооруженных сил Российской Федерации. На Купянском направлении штурмовые отряды 68-й мотострелковой дивизии 6-й армии завершили освобождение города Купянска. То есть все, закончили целиком. Так точно, город находится под нашим контролем, уничтожаются отдельные мелкие разрозненные группы противника. Город являлся ключевым узлом обороны противника и важным логистическим центром вооруженных сил Украины на данном направлении. В настоящее время соединение части дивизий во взаимодействии с 47-й дивизией и 27-й мотострелковой бригадой 1-й танковой армии продолжает уничтожение формирования вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол. Освобожден населенный пункт Петропавловка. Идут бои по освобождению населенных пунктов Кучеровки, Куриловки и Купянска-Узлового. Противник неоднократно предпринимал попытки деблокировать окруженную группировку, восстановить переправы через реку Оскол, а также старался вырваться из кольца окружения. Все контратаки отбиты, прорыва украинских формирований из окружения не допущено. На Рубцовском направлении соединения воинской части 20-й армии завершили освобождение населенных пунктов Ставки и Новоселовка, продолжают вести уличные бои в населенных пунктах Дробышева и Яровая. На Краснолиманском направлении освобожден населенный пункт Ямполь.
Штурмовые группы 25-й армии активно продвигаются в направлении города Красный Лиман, который является крупнейшим железнодорожным узлом в регионе. Также взят под контроль его пригород, населенный пункт Масляковка. Товарищ Верховный Главнокомандующий, соединение воинской части группировки войск «Запад» продолжает выполнять поставленные задачи в назначенной зоне ответственности. Доклад закончен. Сергей Георгиевич, все, что вы говорили, все, о чем докладывали 25 октября на совещании, о котором я уже упоминал, все, что касалось этого направления боевой работы, все исполнено. Все задачи, которые были перед вами поставлены, решены. Благодарю вас за эту работу. Вас, весь личный состав группировки, весь командный состав. Спасибо, товарищи, за результат. И служим Отечеству. Ну и не сомневаюсь, что все, о чем мы говорили с вами раньше, и то, о чем еще будем говорить сегодня в более узком составе, все будет также исполнено, как мы с вами и договаривались, как и ставит задачу Генеральный штаб. И, как я уже сказал, как нужно для того, чтобы достигать всех целей специальной военной операции на вашей участке, в вашей зоне ответственности. Спасибо большое. Товарищ Верховный Главнокомандующий, задачи будут выполнены.